Три ветра во мне шумят, северный в спину дышит пронзительно. Под гул пустых квартирных шахт город покрывается инеем. Под этим ветром они стоят, не дожидаясь тепла и света. В каждом окне застыл немой вопрос: сколько еще терпеть и ждать ответа? Три ветра и ни один не стихнет, обрывки писем кружатся в ленте. Мы ставим лайки вместо молитвы, пролистывая дальше, как четвертый ветер. Второй западный бьет в лицо, уже не разбирая их имена на каждый удар. А есть кто живой, но дверь теперь нема и тяжела. Здесь стены учатся молчать, голос так близко, почти изнутри. Слишком поздно, чтобы включить ток, который сможет кого-то спасти. Третий шепчет с восточных крыш, и горький дым над чайником в 5 утра. И мысли, куда бежать и как уберечь тех, кому еще не пора. Он рвет календари пополам, меняет местами рассвет и закат. Я не успеваю понять, где начало пути, и можно ли взять билет назад. Три ветра и ни один не стихнет, обрывки писем кружатся в ленте. Чужие лица тонут в пикселях общей картины, их уносит дальше. Четвертый ветер.